свести в свое удовольствие в моменты отдыха или, если позволительно, на работе, раз у тебя хорошее настроение. Мы в Москве сделали это. Я понимаю, ты самый лучший. И видно, самому тебе не будет скучно. Ты говоришь лишь о себе заметь. Стоп, мальчик, развеси. Не используешь татуировка фанабиты. Фанатки с лайками, фотки в майках. Инста в лайках, а ну-ка угадай-ка. Что тебе скажу, что тебе скажу? Хочешь, покажу на пальцах или расскажу? Глаза не отпускай, дверь там в путь. Что? Свисти. Любовь уже не важна, не нужна. Вы сошли с ума давно. Любовь только лишь кино. Можно вместе посмотреть. Вот только хватит свисти. Жанр эстрадного искусства — художественный свист. Спасибо большое!